Это было несколько лет тому назад. Было лето, и я жила на даче с мамой. В тот день мамина подруга пригласила нас к себе на день рождения, но я сразу отказалась, потому что мне неинтересно сидеть в компании тех, кому за 40, и слушать их нравоучения о том, как плохо быть вегетарианкой. Поэтому я сказала, что остаюсь, и она уехала одна. Я осталась только с собакой. День прошел обычно, ничего странного я не заметила. Вечером я проверила все замки, немного посмотрела какую-то передачу, и где-то в 12 ночи уже легла спать. В ту ночь была луна полной. У нас два входа в дом. Одна дверь в комнате с телевизором, другая главная, в коридоре. Так вот, я почти уснула, как слышу тихий стук в главную дверь. Сначала я даже не понимала, сон это или явь, но затем стук повторился, и моя собака из-под одеяла начала немного скулить. На улице поднимался страшный ветер, гремело что-то на участке, поэтому я немного успокоилась, списав этот странный стук на ветер, и опять легла спать. Но не тут-то было. Как только я положила голову на подушку, стук снова начался, и причем уже в дверь в комнате. И слышался он более отчетливо, чем остальные, как будто стучали кулаком по двери. Собака моя на стук всегда лает, а тут прижалась ко мне и скулит. Я не на шутку испугалась, стала звонить маме, но не было покрытия, не было даже гудков. Я все думала и надеялась, что мне послышалось, или что это ветер, но стук продолжался в разных частях дома, причем все громче. Я включила свет и начала просить помощи у архангелов. Я никогда не молюсь, но когда страшно, прошу помощи у архангела Михаила. Такая своеобразная молитва у меня. Стук прекратился почти сразу. Я еще долго не смогла уснуть и прислушивалась, но в скором времени меня одолел сон. Утром приехала мама и пошла купаться. Озеро у нас тут совсем рядом, но вернулась она очень быстро и сухая. На вопрос, почему она так и не скупалась, она ответила: мужик на озере утонул, почти рядом с нами жил. Пошел пьяный купаться, и сейчас вот труп достали, и все там перекрыли. И тут я застыла от ужаса. Может, это он ночью ко мне стучался?